Сегодня в обзоре препарат МА+ИМА с экстрактом матемачки и подорожника. Он в своем составе содержит матемачку, подорожник, витамин С, стевию, шалфей, а также солодку. Матемачка имеет отхаркивающее, противовоспалительное и антисептическое действие. Подорожник применяется при сухом, раздражающем бронхе кашле. Он обволакивает и смягчает его. Шалфей действует как антисептик. Витамин С повышает иммунитет. А стевия играет роль сахарозаменителя, поэтому он безопасен для людей, болеющих диабетом. Способ применения. Препарат применяется при ларингите, трахеобронхите, бронхопневмонии, а также ларинготрахеите. Препарат применяется деткам с 3 до 7 лет только по назначению врача, с 7 до 12 лет по 2,5 или 5 мл сиропа от 3 до 5 раз в день после еды, а для детей старше 12 лет и для взрослых по 5 или 10 мл от 3 до 5 раз в день после еды. Противопоказания – это повышенная чувствительность к компонентам препарата, дети до 3 лет, беременность и период лактации. И не забывайте, что самолечение может навредить вашему здоровью. На этом все. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал и смотрите нас.